Здравствуйте, Краскар Султан, 464 ОМ. Аскультация легких спереди, сбоку, сзади. Трем методом. Первое, что мы должны сделать, это провести аскультацию легких спереди. Как она проводится? Основные точки аскультации легких передней стороны проводятся следующим образом. Получается, первые точки это над верхушками легкими в этой области. Просим сделать пациента глубокий вдох, глубокий выдох. Вдох, выдох. Далее выслушиваем на уровне второго, третьего, первого, второго, третьего межреберья по средней ключичной линии. Так, вот средняя ключичная линия у нас. Средняя ключичная линия. И по первому вдох, выдох. Вдох, выдох. Второй межреберье. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И третье межреберье. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Так, четвертое, пятое межреберье по средней ключичной линии находится следующим образом. У нас ключица, средняя ключичная линия. Первое межреберье, второе, третье, четвертое. Вдох, выдох. Так, и касательно напротив. Вдох, выдох. Далее, пятое межреберье. Вдох, выдох. Так. И переходим к позиции сбоку. Сбоку, получается, аскультация легких выполняется следующим образом. То есть в камере. И просим поднять руки вверх. Вот так зафиксируйте на уровне головы. Далее. Аскультация с позиции с боков выслушивается следующим образом. По среднеаксиллярным линиям 3 и 4 межреберья. Это мы выслушиваем верхние доли. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Далее, по передним аксиллярным линиям 5 межреберья справа выслушиваем среднюю долю. Справа среднюю долю. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Далее, слева выслушиваем верхнюю долю. И по 5 межреберью выслушиваем нижние доли. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Этим мы завершили аскультацию легких позиции сбоку. Далее переходим к аскультации легких позиций сзади. Просим пациента повернуться спиной ко мне. Ага. Лучше камера. Аскультация легких сзади исполняется следующим образом. Первая точка это у нас будет точка выслушивания, получается, над верхушками лопатки мы выслушиваем верхние доли. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Далее, в межлопаточных пространствах выслушиваем уже нижние доли легких. Вдох, выдох. Вдох, выдох. После под углами лопаток на уровне 7, 8 и 9 межреберья мы выслушиваем нижние доли. Углы лопаток у нас находятся вот в этой области. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И этим мы завершаем аскультацию легких. Спасибо за внимание. До свидания.